живая за руку. Не знаю, далеко, не? Нет. Нет, ну что это? Помнишь, в любом выпадку мы подъехать не сможем. Ну, у нас, да, нелетная лет, не лет, не погода. Чтобы раскатывать сейчас. Время нет Здесь чувак, блин, звонит мне. Молчать трубку, я ему призвал, не добиваю. Что он хочет? Я не знаю.

Не, есть эти. Электричка ходит. Там ехать буквально 20-30 минут. Не, ну так. Там будем кататься. Если просто она хочет, может подъехать в Киев. Ну, мы подъехали ближе к ней. Все она подъехала бучи хорошо, там лес, красиво, центр Цент дверь, дальше

так, третья минута. Более мяли в момент. Но не вызывали. Ну что еще есть? Целых 85 минут не хватает. Он лежит, фахат черкезов играет за этим знаком.

Сюда-то, там был <реш> поезд, поезду. Поезду, <реш> По другому часовому поезду. Ой-ой-ой. Он вырывается на очень хорошую позицию для удара, но его сбивают. И это просто немыслимо Как они могли такое допустить, чтобы сбить? Нет, это не нашли. Это у нас Да. Не, не прикрепил, но там она никуда не да. денется уже. Это точно. Так, Меча. Кто бы вы думали? Ну, как всегда, Ростислав Цихин он сейчас будет пробивать прямо свою любимую дальнюю или ближнюю прятку, очень важно. Чего? Подождите сейчас. Тух. И какой роскошный удар! И какой роскошный сейв! мы ну, конечно, супер сыграли игроки. Все вратарь, все. Тихо. бомба. Шестая минута. Что ты спрашиваешь? Ната, чуешь? Что ты спрашиваешь? Ну я же занятый, работаю, записываю. Не, я записываю. Я записывал. Ну говори, давай, что ты хотел? Ну говори, иди сюда. не 네, не Мне не пофиг, я был занят, я записывал. Вы разговаривали с собой. Как тебе сказать, что, может, ты шёл по оболочкам на дорогу? В дорогу? Да я думаю, мы купим в дорогу. У нас будет на вокзале целых два часа. на вокзалі не помірні ціни, не в, в самому вокзалі, а є магазин за маніха, там нормальні ціни, можна купити спокійно, там не спішить. Дорогу нам, повір, ми всі візьмемо. У нас буде врема. Мені не буде врема сказати, Києв не оцінити. А, ти маєш віду для Києва, так? Да? Ну, Хорошо, тогда цель. Мы пойдем уже вместе в магазин. После матча зайдем в магазин и вместе скупим. Все, я тебя посажу. Хорошо. Возьмем хлеба, возьмем колбаски, возьмем масло. Не, масло не будем брать, потому что... Сыра, сыра возьмем. А колбаска у нас какая-то сказал, хлеб у нас есть, а кладем кладем. Кладем. Хорошо, хлеба, у нас Сыр как Так, опять опаснейший момент. Меча, технику разбегается класс, мяч просто очень далеко летает.

баннер, баннер. Суппортерс. Суппортерс. А что там у них написано? Name. Не, не, да. Сейчас. Во, посмотри в камеру. Короче, там какая-то надпись. Youngsters такое такое. еще непонятно. Я там очень медленно Да ты не знаешь, что это за команда такая уже? Дунаевцы. Как называется Дунаевцы? Ну как-то название у них есть, но короче Дунаевцы. Может просто так и называется Дунаевцы. Чемпионат области. Неважно. Главное, откуда она? Что? что-то интересно. да. Что интересное. Ну, что-то интересное. Какой момент? Разыгрывают штрафной, с угла. И удар головой не получается, но, в общем-то борьба продолжается в штрафной уже за штрафной, в общем мяч выходит или не выходит, но в общем игроки что-то сваливаются, подкашивают, в общем что-то как не разберись их, кучка, в общем мяч за линией, удар. Головой. обманное движение внутри Что? А, -а, а Насколько с них прикольнее было стрелять, чем в детском этом тире, правда? Миллион раз. Там по нами ты целишь, попадаешь туда, куда ты целишь. Ну как, там тоже как бы можно попасть, но тут дело еще в другом. Не, ну це залежит, це вже вже а это уже залежит, это будет уже комната. Тут, реально не попадаешь тут, ту тут ту... реально чувствуешь хоть какие-то пульки, а там вообще какая-то дробь что какой-то там фигней стреляешь, мы все ты раз попадала. Да, каждая третья попадала, но ну, это маловато. И Фархат Чахедова даёт пас вперед, но перехватит. И опять идет обрезка. Ой-ой-ой. Я снаружи. Так, Та, помий, а коли он их ж Просто протри, это не знаете, их полностью стиральные мишень. Нет, прикол в том, что их надо именно постирать. Понимаешь, там материя, это же не такие, непонятно, что. там тряпка. Эту Та тряпку надо постирать. Так и не знаю, может вот. Кашу за два момента. Один топнуло, чуть не попал в 9 минут. Второй раз. И первый где-то там вообще. Мне бы поменьше моментов, потому что я хочу быстренько сегодня порезать и ехать моментов пускай ладно будет там десяток, но голов желательно не, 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 не много, короче. Не, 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 пять, один, два, три, Только как она Ну, на, но... но... не, ну на область они забивают мало. Там, Я что-то не помню, чтобы они на область больше трех мячей забивали. Ага да, да. Может. Но я не помню, чтобы на область они больше трех мечей забивали. Это на город они там могут, наверное, забивать. Да. А тут они забивают мало. Скоро часто пацаны будут Часто выигрывают 1-0-2-1. Классно команда, почему они Да. Перекашь, на ставках есть да. такая ставка, как забьет до 30 минуты, после 30 минуты. У нас может быть и 25. У нас конфициент, да. Ну то есть, видимо, в, это, в, это, в 30-ю минуту очень много забивают. Какой-то такой переломный момент. будет. То точно. Ну, я знаю, что минут 20, это в основном команды не форсируются быть, а просто идут в разведку. Папочка, давай мной, не для мячку. мячик. Не, ну, не судобно, чтобы ходить. Болельщика сегодня, конечно. Ну хорошо, может. Животное в море водится и в океане, точнее. Животное море? Не, животное такое. Такая тут плавает в море и. Такая голова у нее, потом такие типа. Как это сказать? Как еще какая-то фигня, типа, как минога, такая длинная, фигня. Все на чернила и спускают Да, серьезно. Ну, когда она от кого-то убегает, она как осьминог чернилом пукает и, все, и... и убегает. Если я себя не ошибаюсь, могу ошибаться. Не особо зоолог в этом тем деле. Тем более уроки зоологии у меня были давно. Мог перепутать с кем-то. А я 12, 12, 12 У нас не было зоологии, у нас была биология. А мне нравится... Зоология, это 6 класса, зоология 8. Там дальше зоология, анатомия, биология. Сначала одна, а потом разделяется Не, зоология, не, не было у нас такого. У нас не было анатомии, у нас была все время биология. У нас не было анатомии, у нас была в университете анатомии. анатомия. Анатомия люди не У нас было изучение анатомии в девятом или восьмом классе, но это было в книжку, входила в биологию. Биология людей называлась. Да, только называлась она подробно. Ну, ну, что? Не... <laughs> <laughs> короче, мы ну, то же самое изучали просто, Я не люблю биологию. Гипофиз, эти, все, здесь пестики, тычинка, вот это все. Много. Это, наверное, но я еще до первого класса уже не читала, потому что я уже знала. Первый класс я уже знала про А Мне она никогда интересна не была, не знаю вообще. Мне еще книжка попалась, такая старая, потряпанная разрисованная. и разрисованная. Мне тоже, а я и прочитала, как тоже. А мне как-то неприятно, знаешь, что-то там больше не про тварину читаешь, а про, э, с чего они состоят. Ну, а мне, я себе представляю, такие кровяные сосуды, вот это все, мне аж тошно работалось, мне не, неприятно было изучать вот такие науки. Да, да мне, мне неприятно да, не мне, не, мне, неприятно, но мне все какое-то бредотное, короче, все, все кровеносные сосуды и вот это, это, все бредятие. Мне, ну, пока я буду, даже, я функционирую организм людей, организм, мне больше нравятся вот наши зо зоологии, да, например, поведение животных. Как они себя ведут. Ну, таких неповедения вот, э -э мне, мне нравится эволюция. Вот когда было про эволюцию, э -э да, там рассказывались, то есть как кто из чего там эволюционировал и вот куда. Ну, мне было интересно. Потом вот не виды же. Жив... Ну, э -э Понятно, я не спорю. Но мне, например, не... Было противно читать про внутренности этих желчей, э, разглядывать э, полуразрезанных в разрезе животных. Мне не было неприятно.